Halleluja. Я приветствую вас, дорогие телезрители. Если вы включили ваш телевизор в наш канал, мы очень рады. Здесь Сонда Адиладжа, как обычно, христианская передача. Мы рады, что Бог нам дает такую возможность поделить с вами Слово Божие. Это привилегия считать Слово Божие и понимать, и разбираться, о чем идет речь. И слава Богу, что сегодня еще появилась подобная возможность, чтобы мы с вами слышали Слово Божие и быть участниками этого Слова. Библия говорит, не хлебом одним жить человек будет, но а также всякое слово, которое исходит из уст Божьих. Это есть слово, которое исходит из уст Божьих. Для того, чтобы нам жить, нам необходимо это слово. Давайте помолимся, чтобы Бог сам проговорил нам сегодня. Чтобы никто не сказал слово человеческое, а чтобы Дух Божий открыл нам Писание. Во имя Иисуса Христа. Отец, во имя Иисуса, мы приветствуем Твоего Духа здесь, в эту студию, и там, где наши телезрители смотрят на нас сегодня. Я молюсь, Господи, чтобы Ты открыл нам Писание сегодня, чтобы Ты проговорил каждому нуждающему сердцу. Во имя Иисуса Христа я разрушаю всякие проклятия, смерти в жизни моих телезрителей во имя Иисуса. Я запрещаю всякие болезни. Я запрещаю это сердечные болезни у этой женщины, которая смотрит меня сейчас во имя Иисуса. Я приказываю полное оздоровление через Слово живого Бога. Я благодарю Тебя, Господь, за то, что Ты уже ответил. Именем Иисуса Христа я молюсь. Аминь. Вы знаете, что это есть чудесная возможность смотреть на Слово Божье и слушать голос Божий через Его Слово. Дорогие мои, если бы некоторые из нас знали это Слово, если бы мы знали Библию, наша жизнь с вами были бы не как оно есть сейчас. Если бы вы знали некоторые истины, которые здесь заложены в Библии, я уверяю вас, что ваша жизнь намного была бы лучше, чем она есть сейчас. И это не только касается вас, это касается всех людей. Если бы некоторые из нас знали, что Библия говорит о нас, и если мы знали, как поступать в различные обстоятельства и ситуации жизни, мы бы уже знали, и наша жизнь была бы лучше намного. И сегодня я бы хотел, чтобы мы с вами рассмотрели какую-то истину Слова Божьего. Я хочу сегодня говорить о слове, или слова, которые мы говорим. Человеческие слова. Слова, которые мы говорим, какое значение они имеют для нас и для окружающих. Какое значение имеет слово, которое мы говорим, что выходит из наших уст. Важно ли то, что мы говорим, или не важно? И давайте откроем, пожалуйста, если у вас есть Библия, я бы хотел, чтобы вы открыли вместе со мной от Матфея, 12 глава и 37 стих. Здесь Бог говорит от Матфея 12, 37, что ибо от слов своих оправдывайся, и от слов своих осуждайся. Я читаю еще раз. Библия говорит, Бог говорит, от слов своих оправдаешься, и от слов своих осудишься. Библия говорит, твое оправдание в слове, которое ты говоришь, твое осуждение также в слове, которое ты говоришь. Суд, жизненный суд, то есть суд, который приходит на человека. Судьба человека лежит в текст слова, который он говорит. Ваша судьба в ваших руках. Или иначе говорит, ваша судьба в ваших устах. Ваша судьба зависима от текст слов, которые вы произносите вашим устам. Вы знаете, наверное, вы не понимаете то, что я имею в виду, то, что я говорю. Я говорю о том, что если вы знаете человека, который всегда говорит, я не могу, я не могу, я не могу. Который всегда говорит, я не могу то делать, я не могу другое делать. Я не могу, допустим, выучить иностранный язык. Я не могу выучить английский. Я не могу выучить испанский. Я не могу. Вы обнаружите, что в жизни этого человека там полно неудач.
No, jesteś żeby uwierzyć drugowa człowieka, który mówi, ja dobił swojego, ja wyuczył ten język, ja to сделаю, ja to сделаю, ja to сделаю, ja сделаю to, ja to сделаю, ja смогу это делать. И если человек этот будет идти к этому, вы увидите, что у него получится то, что он говорит. Если человек говорит, у меня никогда не получится в бизнесе, не получилось никогда и не получится, то у него действительно, даже если он вкладывает всю свое средства в бизнес, ничего не получится. Но приведите другого человека, который говорит, что я полную уверенность, я знаю, что получится у меня в бизнесе, я добил успех в бизнесе, и у меня будет. Библия говорит от Марка, 11 глава, 23-24 стихи, что если человек говорит и верует в сердце своем, то, что он говорит, что будет ему, что не скажет. Если вы говорите что-нибудь, и вы говорите от сердца, Библия говорит, будет ему, что не скажет. Это духовный принцип, это духовный закон. Что человек говорит на протяжении длительного времени, то тот и вложит в его сердце. А потом это станет реальностью в его жизни. То есть от избытка, Библия также говорит, от избытка сердца говорит уста. Если я хочу вам сказать, как вы можете знать, насколько влияет слово, которое вы говорите на вашу жизнь. Во-первых, отметьте себя. Вы можете знать человека по этим словам, которые они говорят. Если вы хотите знать человека, вам не надо, его в лабораторию пригласить. Или вам не надо человека в больницу, или делать рентген, чтобы знать, какой человек. Вам просто надо послушать, какие слова он говорит. Если вы хотите знать человека, просто ходите с ними достаточное время, количество времени, и послушайте, что они говорят. Вы, слышая их слова, можете знать суть этого человека, что они за человек. Вы сами понимаете, о чем я говорю. Когда вы идете на улице, или в трамвае, или в метро, и вы слушаете разговор людей, которые раздражаются и так далее, они говорят очень свободно. И на работе вы знаете ваши знакомые, как они говорят. И вы увидите, что по словам человека вы можете определить, кто он такой. Если вы встретитесь с химиком, по его словам вы можете догадаться, что он имеет отношение с химией. Если вы встретитесь с человеком, с математиком, с физиком, по их словам вы можете знать, кто они за человек. Если вы встретитесь с журналистом, по его словам вы можете знать, кто он за человек. То есть я имею в виду, что слова ваши определяют очень большое в вашей жизни. Они играют очень большую роль в вашей жизни. И слова, которые вы говорите, они очень важны. Не относитесь легкомысленно к вашим словам. Ваши слова делают вас. Давайте посмотрим то, что Библия еще говорит в другое местописание. И я бы хотел, чтобы вы открыли, пожалуйста, Притчи, если у вас есть Библия. Притчи. 18 глава, 21 стих. Здесь Библия говорит, смерть и язык, смерть и жизнь во власти языка. Смерть и жизнь во власти языка, и любящие его вкусят от плодов его. Послушайте, смерть или жизнь, что вы хотите в жизни? Успех или неудача, что вы хотите в своей жизни? Это большое количество времени зависит от вас. Это зависит от слов, которые вы говорите. Что вы исповедуете в своей жизни. Бог говорит, смерть или жизнь, они все во власти языка. Я вам привожу пример. Есть многие родители, которые всегда говорят отрицательные вещи о своих детей.
дети. Они всегда говорят очень плохие слова. Некоторые родители всегда говорят, но мой сын негодяй, он неудачник, ничего у него не получается, и ничего не получится у него, ты плохой ребенок, ты непослушный ребенок, ты тот, ты другой и так далее. Они говорят отрицательные слова про их детей. Потому что они получают. Это получается, что то, что они говорят в их детей, это то, что они получают. Они говорят, ребенок непослушный, поэтому ребенок и становится непослушным. Дорогие мои родители, если вы хотите воспитать своих детей хорошо, даже если они непослушны, даже если они неудачники, даже если они негодяи, начните говорить то, что вы желаете видеть в них. Начните говорить то, что вы хотите видеть в ваших детях. Не начните говорить то, что они есть такое плохое, то, что дьявол вкладывал в них. Начните говорить, если он негодяй, что он хороший ребенок, что у него все будет хорошо. Если он неудачный, говорите, что он будет успешный во всей его пути. Если он плохо учится, начните говорить что-то положительное про нем. Потому что Библия говорит, вы будете иметь то, что вы говорите. Что смерть и жизнь находятся в языке. Ваши слова, которые вы говорите, очень важны. Успех или удача, или неудача зависит от текстов, которые вы говорите. Поэтому мы должны научиться управлять наши уста. Я вам дам пример маленький. Недавно у нас было, может быть, месяц назад, у нас была здесь в нашей передаче женщина, Наташа, которая пила 30 лет, и после того, как она пришла к Богу, и Бог просто ее освободил, и она перестала пить, она сейчас очень порядочная женщина, и потом она свидетельствовала просто в нашей передаче. Она ходит в нашу церковь, и что Бог исцелил ее от алкоголизма, что она пила 30 лет, теперь она уже не пьет 3 года. И по этой передаче некоторые люди откликнулись, некоторые люди звонили ей, и они пришли. И потому что она сказала, что в нашей церкви, что Бог исцеляет людей от алкоголизма, Бог освобождает людей от наркотики, наркомании и так далее. И некоторые люди слышали, и они звонили ей. И я помню 2 женщины, что они пришли к нам в церковь. Одна из них, у нее ребенок уже 13 лет или 12 лет, я уже не помню, 12 или 13 лет колился. А вы же понимаете, что это значит? Принимать наркотики 12 лет. Это вообще невозможно, потому что наркоманы, они не живут так долго. Потому что это просто смерть. Но он не умер, это парень колился 12 лет, не мог оторваться. Но мама пришла, и мама говорит, мой ребенок не ходит, не идет со мной. Он тоже смотрел эту передачу, но он говорит, что это фантастика, что это невозможно, что Бог не может ничего делать, что это невероятно, что Бог ничего не может делать. Он не поверил. Но мать поверила и пришла. И когда эта женщина пришла к нам в церковь, она еще ходит к нам сегодня, если вы придете в нашу церковь, вы увидите этого человека, который освободится от наркомании 13 лет, и вы увидите его мать. И мать пришла, мать начала говорить, я верю, что мой ребенок будет здоров. Я верю, что мой ребенок будет спасен. Я верю, что мой ребенок бросит наркотики. Я верю. Хотя она уже 13 лет пыталась освободить ее. Это не получилось, но она пришла, и когда мы говорили, что Бог может все, она говорит, я верю. Тут пришла и другая женщина. Они пришли вместе. Они не знакомы, но они просто встретились там у нас в церкви. И другая женщина начала говорить, что у вас за церковь? Здесь люди так радуются, люди так танцуют, люди так радостные, хлопают. И я не верю, что мой сын придет сюда. Я не верю, что мой сын придет сюда. Здесь люди слишком счастливые, здесь люди слишком свободные. А он же наркоман. И наркоманы слишком чувствительны к таким вещам. Мой сын не придет.
Вы знаете что? Она даже не дождалась до конца собрания. Она ушла из церкви. До сих пор сын ее еще колется. Он еще больной. Потому что мать получила то, что она говорила. Мой сын не придет, и сын не пришел. И она сама ушла. Но другая мать, которая говорила, хотя у моя сын более тяжелый случай. Мой сын не как у твой сын, который колется 4 года. Мой сын 13 лет или 12 лет колется. Но я верю, что Бог освободит моего сына. Теперь, этот сын хороший христианин в нашей церкви. Он ходит. Если вы хотите, приходите. Улица Гарматная, 26, Дом культуры Росток. В четверг 19 часов или в воскресенье 15 часов. Каждое собрание, эти люди там. Они могут вам сами рассказать. Юра колился 13 лет или 12 лет. Теперь он свободен, он хороший человек, он порядочный христианин. И он живет порядочную жизнь. Он не колется больше, он вышел из состояния, я не знаю, как это у вас называется, но те, которые колятся. Но он вышел после молитвы, и он совсем совершенно здоровый сейчас. Потому что мама говорила правильные слова. А та мама, она ушла, не поверила. Теперь и она, и сын, они мучаются там внизу. Дорогие мои, если бы мы знали, представляете себе, если бы мы знали все это божественные принципы, если бы мы знали местописание, если бы мы знали Слово Божие, если бы мы жили по этому Слову, многие беда, или многие бед, которые совершились, или которые случаются в нашей жизни сегодня, не случились бы, если бы мы просто знали, как говорить правильные слова. Но как говорить правильные слова? Вы не можете знать, как говорить правильные слова, потому что мы воспитаны в остановке, но отрицательность. Мы воспитаны в остановке, где люди говорят различные ерунду, где люди говорят просто плохие слова вокруг нас, негативные слова. И поэтому мы просто живем в таком обществе, не просто здесь, вообще по всему миру. Но чтобы учиться говорить правильные слова, вам надо просто знать Слово Божие. А чтобы знать Слово Божие, вам надо принять Иисуса Христа, и который даст вам Духа Своего Святого, и Дух Святой будет разъяснить вам Писание и водить вам по Библии. Потому что сам человек, если вы читаете Библию сами, вы никогда не поймете ничего. Вы там найдете только противоречия. А когда вы принимаете сначала Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, тогда Иисус входит, Дух Святой входит в вас и будет объяснить вам Писание. Еще Библия говорит здесь, я просто быстренько вам прочту, Притчи, книга Притчи, 21 глава, 23 стих. Бог говорит, кто хранит уста свои и язык свой, тот хранит от бед душу свою. Это еще третье доказательство о том, что те слова, которые мы говорим, они очень важны. Теперь я хочу обращать особое внимание на наши семьи, мужья и жены. Вы знаете, как вы живете? Я не знаю вашей семьи, я не знаю, как вы живете, но вы знаете свои семейные положения. Вы знаете своя семья, вы знаете свою супругу, как вы живете. И вы знаете, что очень многое зависит в вашем отношении с вашей супругой или вашими детьми, очень много зависит от слов, которые вы говорите, которые вы произносите. Жены, если ваш муж встает утром, и вы, допустим, начинаете день скандалом с ним. Вы начали говорить ему, может быть, плохое слова, ты такой неудачный, у тебя ничего не получается, ты пьянист и так далее. Я уверяю вас, он придет пьяный на следующий день. Даже если он пьяный, начните говорить что-то положительное о нем. Начните найти в нем что-то хорошее. Ты говоришь, проповедник, ты не знаешь моего мужа. В нем нет ничего хорошего. Тогда начни говорить то, что ты хочешь видеть в нем. Не говори, как он есть. Потому что эти слова, которые ты говоришь, они записываются в духовном мире. Это в духовном мире есть как записывающее устройство.
I wokóg nas jest slawa wokóg nas, wegdy. I slawa, które my говорим, они делают нас. Вы то, что вы говорите про свою жену, та и она есть. Такая она есть. То, что вы говорите про своего мужа, такой он и есть. И это истина. Допустим, когда я прихожу в гости к людям, или я хожу в какой-то офис, когда я вхожу, потому что я включен духовно, потому что я духовно слушаю и чувствую что-то. И иногда я чувствую давление. И я могу сказать и определить конкретно, какие слова были сказаны, или какие направления примерно слова были сказаны в этом помещении, или в этой квартире. Если люди только что ссорились, вы тоже замечаете это иногда. Вы вспоминаете, когда вы ходите в гости, если вы входите, и там напряженная такая остановка, вы можете знать, что там уже были сказаны какие-то плохие слова. И наоборот, вы входите в какие-то квартиры или какие-то дома, в какие-то комнаты, и такая благожеланная атмосфера. Это значит, там люди говорили хорошие слова. Потому что все наши пространства, все окружающие, они полны слова, которые люди говорят. Слова окружают нас, слова створят нас, слова, которые мы говорим, делают нас. Слово. Вы не верите, что слово окружает вас сейчас? Даже если вы не слушаете меня, даже если вы ничего не слушаете, слово окружает вас все равно. Вы говорите, как это так? Да, это так. Давайте я вам докажу. Если вы не верите, что есть слова там, где вы находитесь в комнате, тогда включите телевизор. Вы увидите, что люди говорят. Но даже если вы говорите, что нет, это потому что я включил телевизор. Хорошо, возьмите радио. И включите радио. Вы поймете слова, которые идут в воздухе. Есть слова в воздухе в пространстве. И то же самое, в вашей семье есть слова, которые ходят по вашей квартире. Это зависит от тех слов, которые вы говорите. Если вы говорите только человеческие слова, низкие слова, только мир, атмосфера мира сего, материализма будет полный ваша квартира. И она будет диктовать ваши поступки и ваши отношения в обществе также. Но если же вы идете в верующую семью или в квартиру, где люди веруют и считают слова Божьи каждый день на своей жизни, на своей родственниках, где люди молятся, где люди считают слова Божьи на свою квартиру, вы пройдете туда. Это благоугодная атмосфера, благожеланная атмосфера. Это совсем другое. Совсем другое. Это благословение. Вам захочется там побыть еще больше. Потому что люди там говорят правильные слова. Слово окружает вас, и слово определяет, кто вы есть. Поэтому я еще раз считаю, Библия говорит, Притчи 21, 23, Библия говорит, кто хранит уста свои и язык свой, тот хранит от бед душу свою. Если вы хотите, чтобы ваша жизнь была благополучна, если вы хотите, чтобы ваша жизнь вещи начнут удачно обойтись с вами, начните говорить что-то удачное, что-то положительное, что-то хорошее про себя, о своей жизни. Начните исповедовать что-то положительное о себе. Начните говорить, я удачный, у меня получится то, что я начну делать. Я буду иметь успех и так далее, и так далее. Ты говоришь, у меня нет хороших слов. Потому что некоторые из нас, у нас уже вообще, даже в словарном запасе нет никаких хороших слов. Но если у вас есть такая проблема, слава Богу, потому что есть Библия. Если вы говорите, что вы не понимаете Библию, тогда приходите в церковь, где мы учим людей Слова Божьи, где мы проповедуем Слова Божьи, и вы можете просто начинать говорить то, что Бог говорит о вас про себя. И тогда вы будете иметь то, что вы говорите. Наша церковь находится по улице Гармата, 26, Дом культуры Росток. И мы собираемся там по четвергам, 19 часов. И по воскресеньям 3 часа.
3 часа, 15 часов. И если вы, Библия говорит, некоторые из нас говорят, а как мне изменяться, как мне знать, о чем говорит и так далее. Здесь есть очень интересное местописание в Библии. Это Филиппийцам, 4 глава и 8 стих. И здесь Библия говорит, наконец, братья мои, что только истина, говорите только то, что истина. Что только честно. Исповедуйте в своей жизни, в жизни своего мужа, в жизни своих детей, говорите только то, что истина, то, что честно, то, что справедливо, то, что чисто. Говорите чистые слова. На работе говорите чистые слова про сотрудников ваших. Что только любезно, что достославно, что только добродетель, что только похвали. О том помышляйте и о том говорите. Говорите хорошие слова. О чем говорит, напишите. Говорите. Если что-то не истинно, не говорите ложное. Потому что это будет влиять на вашу жизнь и на жизнь людей, которые вы это говорите. Если что-то нечестно, вам не надо это говорить. Потому что это будет влиять на вашу жизнь, и вы получите, вы будете иметь то, что вы говорите. Если что-то несправедливо, не надо вообще это рассуждать. Говорите только положительные вещи о вашей жизни, о своих детей, о своем муже, о своей жене и так далее. И говорите, что только достославно, что чисто, только чистые вещи говорите, только любезные вещи говорите, только вещи, которые добродетели и похвалы говорите. Тогда вы увидите, что ваша жизнь начнет измениться. Ваши отношения с другими людьми начнут изменяться и к лучшему. Люди начнут тянуться к вам, потому что вы говорите нужные слова. Благоухание идет от вас. Желание у вас. Добрые слова идут из ваших уст. Ваша жизнь есть результат тех слов, которые вы говорили вчера или несколько лет назад. Все то, что имеете сегодня, это результат всего, то, что вы своими устами говорили. Поэтому научитесь говорить согласно Слову Божьему. Научитесь говорить положительно. Пусть плохие и негативные слова не выйдут из ваших уст в отношении ваших друзей, ваших детей или ваших супруги. И вы увидите, как Бог начнет благословить вас. Но самое главное, конечно, это познакомиться с своим Господом и Спасителем, и чтобы вы получили спасение, и чтобы вы могли прийти к Богу и сначала получить прощение грехов, тогда Бог изменит вашу природу, а когда ваша природа изменится, тогда вы начнете говорить согласно этой новой природе, новорожденной природе. Наша передача приходит к концу. Если вы хотите принять Иисуса Христа своим Господом, получать прощение грехов, просто повторите эти слова вместе со мной. Просто слух, чтобы атмосфера приняла эти слова, чтобы это стало действенно в вашей жизни. Господь, я благодарю Тебя, что Иисус умер за мои грехи, что Ты спас меня посредством Голгофа, крест Иисуса. Я прошу Тебя, прости мне мои грехи. Я исповедую все мои грехи Тебе. Я знаю, что я грешник. Прости меня, Господи. Дай мне новую жизнь. Иисус, войди в мое сердце. Ты мне дал свою жизнь, я Тебе даю свою жизнь. Веди меня по жизни. Руководи мной, чтобы мое имя было записано в книге жизни. От сегодняшнего дня. Во имя Иисуса Христа я молюсь. Аминь. Слава Богу. Наша передача подошла к концу, и мы хотели, чтобы вы, то, что вы слышали сегодня, действительно практиковали это. Вера без дел мертва. Как практиковать Слово Божие? Говорите с Богом, молитесь, читайте Слово Божие, Библию каждый раз, каждый день, и ходите в церковь. Найдите себя в церковь, где проповедуется Слово Божие, Библия, как она есть. Не обязательно нашу церковь, но мы вас приглашаем в нашу церковь. Улица Гарматна, 26, Дом культуры, Росток. По четвергам 19 и по воскресеньям 15 часов. Да благослови вас Господь. Всего вам доброго. До свидания.